Здравствуйте! В эфире новости на телеканале Тува-24. В студии Инна Клояна я вам расскажу о главных событиях дня. Напоминаем, что по информации регионального Минздрава на 26 июля выявлено 177 новых случаев заболевания COVID-19. За последние сутки выздоровело 376 человек. В госпиталях Кызыла лечится 1534 человек. В тяжелом состоянии находится 321. С 1 января умерло 45 инфицированных ковидом. В ночь на 26 июля в Кызыле прошел небывалый в этом году по обильности дождь. Затоплены улицы, вода в многоквартирных домах. Интересно, что похожая ситуация произошла в столице в 2017 году, когда именно 26 июля на Кызыл обрушился шквалистый ветер, ливень и град, который тогда побил все окна и пластиковые балконы. А какие трудности возникли в Кызыле после нынешнего ливня, узнал Сайгын Бульбю. Наша съемочная группа проехалась по улицам города, чтобы оценить последствия ливня, который буйствовал всю ночь и утро. Центральная часть Кызыла превратилась в многочисленные речки и ручьи. В некоторых местах затоплены даже тротуары, не пройти до сухого участка даже по бордюрам. К сожалению, в столице Тувы изначально не был предусмотрен полноценный канализационный тоннель, по которому бы отводились излишки воды. Простой дренаж при таком количестве осадков не справляется. Коммунальные службы города прилагают все усилия, чтобы справиться с последствиями стихии. На сегодняшний день работает 7 единиц ассенизаторской техники МУП благоустройства наших подрядчиков. А также установлены 2 штуки мотопомпы, которые перекачивают воду с проблемных участков. Итого у нас 9 получается именно работаем именно по откачке луж. А также тут с обеда тоже какой-то дополнительно тоже это постараемся технику привлечь дополнительно в других подрядных организаций. В нашу редакцию поступило сообщение, что на улице Ленина произошел обвал проезжей части. На момент, когда мы подъехали к месту, провал асфальта в районе дома номер 77 был засыпан. Но неизвестно, что стало причиной провала асфальта на проезжей части дороги, но ремонтные службы просто засыпали с горкой яму и не удосужились поставить дорожные знаки, предупреждающие об аварийно опасном участке дороги. Еще одним побочным явлением дождей в городе становятся протеки крыш многоквартирных домов. Жалобы поступают со всех концов города. Так, в доме номер 2 на улице Байхакской отмечается регулярный потоп в 5-м подъезде. Пойдет, и вообще вот тут проблема, я вот ковшиком вот так собирала воду. Каждый раз так, можно сказать, по колено. Жители дома пока что справляются с потопом при помощи тряпок с тазиками и ждут помощи от управляющей компании. В настоящий момент идет юридическое переоформление данного дома управляющей компании «Жилой квартал». Техническая документация, ТСЖ порядок в управляющую компанию до настоящего времени не передана. Поэтому невозможно угадать, в каком состоянии находится весь дом и отдельные элементы. В данный момент управляющая компания отрабатывает поступившие заявки жителей, в частности проблем с крышей. При визуальном осмотре было установлено, что ТСЖ порядок не предпринимались усилий по предотвращению течи с крыши. В течение ближайшего времени управляющая компания «Жилой квартал» предпримет все меры по недопущению последующего подтопления квартир дома по улице Байкальская, 2. В дальнейшем управляющая компания изучит возможность по включению в программу капитального ремонта крыши данного дома на период 2022-2023 года. В словах известной песни есть правда. У природы нет плохой погоды. Только надо быть всегда готовым к ее излишнему вниманию. Не за горами осень. Хотя осенью в Туве практически и нет дождей. Однако следует помнить про меняющийся климат. Сайгын Бульбю, Буян Монгуш, Чайхан Донгак, Кузел, Сарысерен, Тува-24. Страшные трагедии в один день произошли в республике. 23 июля на автодорогах Тувы в 2 ДТП погибло 8 человек, в том числе 2 детей. Выжившие находятся в реанимации в крайне тяжелом состоянии. 23 июня около 9 часов вечера на подъезде к Кызылу оборвалась жизнь 3 человек. Водитель больших груза на круговом движении не предоставил преимущества Хонде Аккорду и буквально раздавил заполненную пассажирами легковушку. По предварительным данным, при спуске с горы у больших груза отказала тормозная система. Водитель не смог остановить машину. На момент столкновения в Хонде находились водитель и 5 пассажиров, в том числе 2 детей в возрасте 1 года и 7 лет. В результате столкновения на месте происшествия скончалась
3 человека. Это водитель и 2 пассажира Honda Accord. Один из них несовершеннолетний. В травматологическое отделение рисбольницы госпитализирована 32-летняя пассажирка. В реанимационное отделение годовалый ребенок и 22-летняя пассажирка. Состояние пострадавших расценивается как крайне тяжелое. Еще одно страшное ДТП со смертельным исходом произошло на территории Барунхемчика в этот же день около 11 часов вечера. 5 жителей села Эрги-Барлык направлялись в райцентр Кызыл-Мажалык. На 9-м километре водитель, не справившись с управлением, на полном ходу слетел с дороги. Машина опрокинулась. От имени регионального отделения Всероссийского общества автомобилистов Республики Тыва выражаем глубочайшие соболезнования родным и близким, кто попал в аварию. Очень грустно, когда вот наши дети умирают. И вот этот факт именно июля месяца происходят такие аварии. Очень огорчает нас, как водителей, так и общественных деятелей. Я призываю всех водителей быть бдительными. От травм, несовместимых с жизнью, на месте скончались 3 пассажира. На момент ДТП никто из участников не был пристегнут ремнем безопасности. В ходе следствия установлено, что водитель никогда не получал водительское удостоверение. И тем не менее, за последние 12 месяцев 8 раз привлекался к административной ответственности, в том числе за нетрезвое вождение. Жители Тувы потрясены трагедией. Как показал опрос, большинство считает, что автомобиль – средство повышенной опасности. Тем более в ситуации, когда количество автомашин и трафик движения растет с каждым днем. Ради жизни близких и детей жизненно важны крайняя осторожность и обязательное применение ремней безопасности. К этому призвал земляков и в Рио главы республики. Инна Клоян, Буян Мангуш, Кузел-СРКСРН, Тува-24. Эпидемиологическая обстановка, непростая ситуация на дорогах и подготовка к отопительному сезону – эти и другие насущные вопросы сегодня обсудили на аппаратном совещании, который традиционно провел в Рио главы Тувы Владислав Хавалык. С подробностями Айра Сад. Снова трагедии на дорогах Тувы. Беда пришла во многие семьи. Автоаварии, которые произошли в минувшие выходные, вновь заставляют серьезно думать и принимать решительные меры. Вся Тува скорбит вместе с родственниками и родными погибших. Как сообщил на аппаратном совещании в Рио главы Тувы Владислав Хавалык, аварийно опасный участок круговой развязки проверит технический совет. В результате ДТП в мой адрес поступило большое количество обращений от граждан о недостатках круговой развязки при выезде из города Кызыла. Сегодня в оперативном порядке необходимо провести технический совет и обследовать данный участок дороги. При необходимости организовать реконструкцию. Нужно со специалистами в срочном порядке организовать работу на этом опасном участке дороги. Мы должны немедленно принять необходимые меры. Сфера здравоохранения и ее модернизация стала еще одной основной темой аппаратного совещания. Как сообщил Владислав Хавалык, в противотуберкулезном диспансере планируется капитальный ремонт. Есть помещения, которые требуют действительно капитального ремонта. Мы туда тоже необходимые средства выделили. В этом году не в самом большом корпусе, да, вот рядом с вспомогательных корпусах будет осуществлен капитальный ремонт. Мы сейчас обратились в федеральный центр о необходимости строительства онкодиспансера. В то же время со стороны федерального центра, кроме этого, еще указали, конечно, мы понимаем, указали на большую проблему борьбы, то есть с туберкулезом. О необходимости они указали строительство соответствия противотуберкулезного диспансера. Мы сейчас готовим соответствие обращения и направим в правительство Российской Федерации. Зима не за горами. Именно поэтому сейчас важно подготовить все инженерные сети. На аппаратном совещании обсудили вопросы и предстоящего отопительного сезона. ООО «Водоканал» за счет собственных средств начнет реконструкцию главного водопровода Кызыла, отрезок от улицы Титова и до школы номер 4. Изношенность составляет 100%. Необходимо сейчас начать работы, чтобы не допустить аварий. До конца осени водоканал проведет реконструкцию первой части. Весной продолжим работу по второй и третьей части. Далее уже будет проложен новый асфальт.
Не обошли стороной и тему коронавируса, которая также остается самой главной. По суточному приросту инфицированных COVID-19 Тува находится на первом месте по России. Неутешительную статистику сегодня озвучила главный санитарный врач республики Людмила Сальчак на аппаратном совещании. Всего за прошедшую неделю выявлено 1283 новых случая заболевания новой коронавирусной инфекцией. Но все же наблюдается небольшое снижение на 3,2%. Напомню, что с начала текущего года от коронавируса скончались 45 человек. Айра Сача, Айхан Дунгак, Миран Эргит, Тува 24. 24 июля старейшему печатному изданию республики газете «Тувинская правда» исполнилось 97 лет. Наша съемочная группа наблюдала за процессом работы. Здесь, в Доме печати, на втором этаже расположена редакция республиканской газеты «Тувинская правда», которой 24 июля исполняется 97 лет. В этот июльский день в 1924 году вышел первый номер газеты «Красный пахарь» на 4 полосах форматов А4. Она была учреждена русской самоуправляющейся трудовой колонией для немногочисленного русского населения Уренхая. Это было первое издание на русском языке. Основные задачи были обозначены так: сближение русского и тувинского христианства, простых тружеников. Вот сколько я себя помню, в «Тувинской правде» я работаю с 1984 года. Сами журналисты всегда называли нашу газету как бы кузницей кадров. Вот, например, моим первым наставником здесь, в «Тувинской правде», 37 лет назад был Александр Быков. Здесь он работал заведующим отделом сельского хозяйства, а дорос до, собственно, корреспондента газеты «Сельская жизнь». Это тогда была центральная газета по Ставропольскому краю. И вот таких людей, как Александр Быков, вышло из коллектива «Тувинской правды» очень много. Это важнейшее событие в жизни не только журналистского сообщества, но и всей республики. Газета «Тувинская правда» – первенец тувинской периодики и журналистики, практически ровесник Тувы, писавший с чистого листа историю ее становления и развития. «Красный пахарь», «Новый путь», «Вперед», даже название «Тувинской правды», сменявшиеся на этом пути, хранят энергетику того бурного времени. Целая эпоха нашла объективное и правдивое отражение на ее страницах. Всех я их и также нынешних сотрудников поздравляю с этой годовщиной. Очень рад, что нам удалось сохранить газету, сохранить те традиции, которые были заложены 97 лет назад. И надеюсь, что мы вместе встретим также и 100-летний юбилей. Сегодня «Тувинская правда» продолжает радовать своих читателей. Редакция газеты идет в ногу со временем. У газеты есть современный электронный сайт с удобным интерфейсом. Официальные группы в популярных социальных сетях, где читают новости о жизни республики не только местные жители, но и люди со всей России. Газета выжила даже в самые трудные перестроечные времена. Нынешние сотрудники гордятся своей газетой. Все 97 лет «Тувинская правда» для десятков тысяч жителей республики была главным и авторитетным источником информации. Благодаря давним и бережно хранимым традициям небольшой, но дружный коллектив сумел сохранить доверие и любовь читателей. Инна Клаян, Владимир Сюртук, Кузел Сарексерен, Тува 24. Владислав Хавалык поддержал амбициозные планы жителей села Эрбек. Через 2 года там планируют начать возведение благоустроенного микрорайона. Однако, чтобы осуществить задуманное, нужно активнее включаться в федеральные программы. Тему продолжит Мадыр Сандан. Находимся у Кызыла под боком. Всего 15 километров, но позабыты, позаброшены, сетует представитель села Эрбек в Кажунном Хурале Салбакмах Уренол. В селе 18 тысяч голов скота, много молодых семей в поисках работы, перебравшихся поближе к Кызылу. Точки роста есть, однако с нынешней инфраструктурой Эрбек для большинства жителей не более чем временное пристанище перед покорением столицы. У нас школа есть, это уже старая, в прошлом веке построена, уже 77 лет. У нас и садик тоже в таком состоянии, и клуб тоже в таком состоянии. Все старое. Комплексное развитие села местные власти планируют начать со строительства новой школы, клуба, служебного жилья и многоквартирных домов. Главная цель – сделать село привлекательным и комфортным для постоянного проживания и работы. Под строительную площадку определена большая поляна рядом с Эрбеком. Мы просим комплексную, чтобы была
планировка территории с учетом наших школы, садика и клуба. А также здесь мы предлагаем под коммерческое жилье реализацию трехэтажное, малоэтажное строительство. Это мы будем через сельскую ипотеку с льготным процентом. Амбициозные планы сельчан, исполняющие обязанности главы республики, в целом поддержал, но при этом заметил, надо было начинать раньше. Министерство, а в данном случае Минсельхоз, плохо использует возможности, которые дает федеральная программа по комплексному развитию сельских территорий. То есть плохо работаем. Есть деньги, есть программы федеральные, да, просто нужно нормальный проект надо сделать, прийти защитить. И все, осваивайте, ребят, качественно делать. В случае успешной защиты проекта строительство новых объектов в селе Эрбек начнется в 2023 году. Персональная ответственность за своевременную и качественную подготовку заявляемых проектов, а также последующую защиту федеральных средств возложена на руководство Минсельхоза, Минстроя и администрацию Кызылского Кажуна. Мадар Сандан, Владимир Сюртук, Ангер Оржак, Тува-24. На этом у меня все. Следите за нашими новостями в социальных сетях. Берегите себя и будьте здоровы. В студии была Инна Клоян. До встречи в эфире.